Похоже, мы в прямом эфире. А, Отлично. Так, всем добрый вечер. Здравствуйте, друзья, наши дорогие зрители. Это проект «Найди своего доктора», а я Варвара Грязнова из «Экспресс-доктора». И сегодня проходит третий наш стрим с врачами нашего проекта. Сегодня у нас в гостях Анна Богорат, прекрасный педиатр, пульмонолог с огромным опытом, которая расскажет, как вы можете справиться с длительным и мучительным кашлем после сезонных заболеваний у ваших детей. Ам, Анна Евсеевна, я хотела у вас спросить сначала, наверное, каким образом обычная сезонная болезнь может превратиться, перейти в стадию вот этого самого тяжелого и мучительного кашля? Добрый день, Варвара, добрый день все, кто нас слушает. Большое спасибо, что предоставили мне возможность выступить. И я хотела сказать, что несколько слов о кашле вообще, поскольку кашель – это рефлекторный защитный механизм, и мы не всегда должны относиться к нему как к чему-то устрашающему. В принципе, это механизм, ориентированный на очищение дыхательных путей, который помогает нам восстановиться после перенесенного заболевания и восстановить проходимость дыхательных путей в процессе болезни. Но естественно, что кашель кашлю рознь, и как педиатры, так и, естественно, родители рассматривают кашель в том числе как некий симптом, который может быть как тревожным, так и вполне обнадеживающим, если кашель меняет свой характер в процессе наблюдения и лечения. Сезонные заболевания действительно приносят нам немало тревог, и, как правило, если брать всю массу педиатрического контингента, то, в общем-то, они переносятся легко, особенно это касается детей, которые имеют вакцинацию базовую от основных заболеваний и сезонную вакцинацию от гриппа. Что касается длительного кашля при этих самых сезонных заболеваниях, так называемых простудах и инфекциях, которые обостряются в осенний-весенний период, то кашель требует тоже, в общем-то, достаточно подробной оценки. Если это носоглоточная инфекция, то появление кашля ее сопровождает нередко и является, в общем-то, естественным продолжением верхних дыхательных путей вовлечения и более низко расположенных. И, соответственно, вот тот самый механизм, о котором я говорила, очищение дыхательных путей, это, с этим справляется как раз функция кашля. На самом деле в организме много перекрывающих друг друга, так сказать, механизмов, которые помогают дыхательным путям содержаться в надлежащем состоянии. Это и специальные клетки, выстилающие дыхательные пути, и специальные отростки этих клеток, так называемые реснички, которые очищают и выгоняют инородные компоненты из дыхательных путей. А завершающим и обобщающим эти механизмы является как раз кашлевой рефлекс, который выталкивает слизь наружу, очищает дыхательные пути. Но нередко кашель, особенно появление его
в таком затяжном виде, нарастание кашля в процессе, скажем, недельного наблюдения, потому что стандартная инфекция обычно проходит сезонная такая за неделю в основных своих симптомах, оставляя небольшие остаточные явления. И если этот кашель нарастает, если этот кашель носит определенный характер, может быть, приступообразный или преимущественно ночной, или мучительный, или, так сказать, возникает при определенных ситуациях, то есть при физической нагрузке, он, естественно, требует внимания врача. Понятно. Тогда следующий вопрос: как понять, что кашель, собственно, стал опасным, да, и, может быть, температура снова поднимается при затяжном уже кашле, да? Что это может означать? Расскажите, пожалуйста. Если мы рассматриваем так называемого среднестатистического ребенка, я имею в виду пациента без какого-то фона серьезных хронических заболеваний, то, как правило, инфекции дыхательных путей, связанная именно вот с сезонными заболеваниями, она имеет не тяжелое течение и, в общем-то, не требует никаких специальных мероприятий. Как правило, по срокам это от 7 дней до 14, включая вот так называемые остаточные явления. Если мы видим, что у нас сроки заболевания удлиняются, что общее состояние ребенка, пожалуй, это стоит на первое место поставить, не улучшается прогрессивно, а сохраняются такие общие симптомы, как вялость, слабость, быстрая утомляемость, снижение аппетита, плохой сон. И на этом фоне у нас возможна температурная реакция от субфебрильной до скачков фебрильной температуры, то есть выше 38,5, то, соответственно, и все это сопровождается кашлем, то этот кашель мы должны, несомненно, эту ситуацию принять во внимание и сделать дополнительные осмотры, обследования, которые позволят нам уточнить природу этого кашля. То есть он требует оценки и кашель, и состояние при этом кашля. То есть это тот момент, когда как раз нужно обратиться к врачу. Необходимо обратиться к врачу, да. Поняла. А можете подробнее рассказать, чем опасно развитие пневмонии у детей? Ну, пневмония может осложнять течение обычной инфекции. Как правило, для этого нужны какие-то дополнительные факторы, которые делают защитные функции организма более ослабленными, то есть предрасполагают пациента к более тяжелому течению. Это может быть какой-то либо фон хронического заболевания, либо сам характер возбудителя, который вызвал острую инфекцию, либо особенности пациента, который не очень хорошо, может быть, эвакуирует слизь, не очень хорошо откашливается и малоподвижен в силу каких-то дополнительных причин. И, соответственно, это ведет к возможности возникновения осложнений, в частности, развития пневмонии. Пневмония – это воспалительное заболевание, инфекционное, вызванное бактериальными, как правило, но иногда и вирусными, и грибковыми возбудителями, но преимущественно бактериальными. И если мы говорим о пневмонии как осложнении, то, как правило, она развивается у все-таки особых контингентов пациентов.
Но надо сказать, что настороженность, она все-таки должна присутствовать как у врача, так и у родителей. Если мы замечаем, что те самые симптомы, о которых мы говорили, то есть затяжная температурная реакция, нарушение общего состояния возникают, то требуется дополнительный медицинский осмотр. Все дети, вот, ну, большинство здоровых детей вакцинированы и от пневмококковой инфекции, и от другие стандартные прививки, они, в общем, позволяют избежать в значительной степени этих осложнений. Но исключить это полностью нельзя, поэтому нужно о них помнить. Поняла. Что вы думаете о том, что сейчас все чаще рекомендуют, да, что сейчас все чаще рекомендуют вообще никак даже не снижать симптомы, которые испытывает ребенок, и уж тем более, например, не использовать такой способ, такое средство, как ингаляции. Что вы можете, как вы можете это прокомментировать? Ну, мне кажется, что такая рекомендация, она не имеет абсолютного характера, потому что есть ситуации и есть пациенты, которые требуют ингаляционной терапии, но надо сказать, что в связи с доступностью вот, в современной ситуации ингаляторов и средств для ингаляции, а иногда средств совершенно не предназначенных для ингаляции, главным образом вот, в связи с доступностью метода самого, он действительно иногда используется совершенно неправильно, и сами небулайзеры нагружают препаратами, которые для них совершенно не предназначены, и действительно пациенты используют все, что можно, но те ситуации, которые этого требуют, ну, например, имеющиеся при некоторых видах инфекции такой так называемый обструктивный компонент, то есть ситуация, когда есть отечность и иногда даже состояние спазма, в любом случае уменьшение объема дыхательных путей за счет острого текущего состояния, которое вызывает затруднение дыхания, особенно у маленьких детей. Это бывает как при бронхиолитах, бронхитах, так и при пневмониях может сопровождать. Это не обязательный симптом, но тоже может быть. И в этой ситуации облегчение состояния может быть обеспечено использованием как раз ингаляционной терапии. Есть ряд препаратов, предназначенных, имеющих муколитический эффект, которые могут также использоваться в ингаляциях. Они используются для разжижения мокроты и улучшения откашливания. Но назначение этих препаратов тоже должно быть обдуманным и обоснованным, потому что вот такой широко используемый, в том числе и в ингаляциях, препарат, как ацетилцистеин, он обеспечивает значительное увеличение объема мокроты. И когда речь идет о маленьких детях или, опять же, о пациентах с определенными дополнительными факторами, увеличение объема мокроты может ухудшить состояние пациента и вызвать обратный эффект, то есть затруднение дыхания будет усиливаться. Поэтому, в общем-то, в каждом конкретном случае, как любой метод, используемый в медицине, в том числе ингаляционный метод, он должен применяться обоснованно и осознанно. А вот, насколько я знаю, есть люди, которые тоже довольно часто пытаются использовать для ингаляции флуэмуцил. Это
обоснованно в каких-то случаях или не стоит так делать? Ну вот ацетилцистеин, это, собственно, флуэмуцил и есть, в общем-то, этот препарат очень хороший и правильный для использования в ингаляциях, в том числе при влажном, при продуктивном кашле, при заболеваниях верхних дыхательных путей, именно с целью разжижения слизи, разжижения отделяемого из верхних отделов дыхательных путей, из носоглотки, и он достаточно эффективен. Но, скажем, применение его у пациента, например, имеющего, хотя в показаниях это тоже значится, но, скажем, пациенты с бронхиальной астмой или пациенты с хроническими заболеваниями, такими как первичной цилиарной дискинезии, когда затруднено, когда выработка слизи очень увеличена. Дополнительное использование вот именно этого препарата, оно может вызвать обратный эффект, о котором я говорила, и увеличив количество слизи, создать проблемы пациенту дополнительные. А при бронхиальной астме нередко вызываются и аллергические реакции на этот препарат. То есть он должен использоваться по показаниям и с осторожностью определенных контингентов больных. То есть попросту он может быть опасен, если заниматься самолечением, Ну, самоназначением. да, нежелательно. Мы, в общем-то, эту позицию не обсуждаем даже. Но я хочу сказать, что любой препарат, он имеет как положительные, так и негативные стороны, поэтому не нужно его без показаний использовать. Да, еще вот есть вопрос, который тоже часто возникает. А можно ли делать какие бы то ни было прививки, например, от гриппа, еще какие-нибудь другие, если ребенок как раз находится вот в таком состоянии, да, когда у него после болезни возник этот тяжелый кашель? Э, Что вы можете порекомендовать? Нет, ну, любая вакцинация предполагает, в общем, здоровое состояние пациента. Но когда мы видим, что ребенок кашляет, мы совсем не всегда считаем его болеющим. Это могут быть действительно такие остаточные проявления острого заболевания, которое уже отзвучало, но еще, допустим, отхождение слизи у нас продолжается, и кашель, как очищающий такой рефлекс, он, в общем, может имеет право на существование. И оценка общего состояния ребенка применительно к этому кашлю, она позволяет и родителям, и врачу считать его здоровым и, так сказать, возможность вакцинации рассматривать, или считать его пока недостаточно готовым к вакцинации и отсрочить ее. То есть в каждом конкретном случае это требует просто индивидуальной оценки. Мгм, мгм. Такой еще вопрос. Насколько я помню, в России запретили препараты вроде Тусина плюс, которыми люди часто пытались, наверное, устранить уже такой совсем затянувшийся кашель, когда это просто уже кашлевые рецепторы реагируют на то, что там, не знаю, поменялась температура воздуха, да, и человек стал кашлять просто от того, что перешел в помещение более прохладное или там более там влажное, или, не знаю, просто от любого раздражителя, включая кислую еду, например, да, там, лимон попробовал. Вообще, насколько такие препараты тоже стоит принимать, похожие, да, если Тусин плюс он был запрещен, и в принципе, что делать в такой ситуации, когда вот уже кашель и непродуктивный, и нет никакой температуры, никаких воспалений, но вот это все продолжается и не заканчивается.
Если, ну, опять-таки, вы довольно широко обрисовали варианты кашля, которые могут иметь такое длительное течение. Поэтому все-таки, если кашель сохраняется больше 4 недель, это требует уточнения. Этот кашель не является просто результатом раздражения, а у него всегда все-таки должна быть какая-то причина. Если речь вести о препаратах, подавляющих кашель, то, ну, скажем, одним из заболеваний, при котором эти препараты показаны, является коклюш. Да? Несмотря, мы хорошо знаем, что несмотря на то, что большинство детей вакцинировано от коклюши, эта вакцина, ну, она во всем мире является проблемой, она, в общем, недостаточно эффективна, и коклюш продолжает существовать. Особенно он тоже имеет такую сезонную преимущественно проявляемость вот в осенне-весенний такой период и в конце, ну, в начале осени и вот в весенний период часто мы наблюдаем подъем заболеваемости коклюшем. Там, в общем-то, когда эти приступы достаточно тяжелые и мучительные, рекомендуют препараты, подавляющие кашель, в том числе вот бутимират, это омнитус, не, ну, а синекот, вот эти вот препараты, они действуют как раз с учетом того, что механизм кашля центральный. И когда вот вы говорите о каком-то кашле, который может возбуждаться даже вот при взгляде там, на лимон или на что-то, ну, как правило, это бывает действительно центрального такого характера и требует, ну, опять-таки, врачебной, безусловно, оценки, но в этих ситуациях подавляющие кашель препараты, если мы уверены, что у нас нет никакого инфекционного заболевания, не могут быть использованы. Но самостоятельно их использовать просто потому, что есть какой-то дискомфорт, нецелесообразно. У детей также нередко вот такой навязчивый сухой кашель бывает как проявление так называемого дыхательного невроза, то есть в ответ на какие-то внешние стимуляции ребенок, иногда это начало похода в школу или начало посещения детского сада, и когда есть какие-то негативные отношения к этим процессам или конфликты в школе, в семье, или какая-то стрессовая ситуация, с которой, к сожалению, вот, нам приходится сталкиваться, они провоцируют вот такие эпизоды навязчивого, раздражающего, громкого, звонкого кашля, с которыми очень трудно справиться, потому что трудно найти взаимосвязь с причинным фактором. И всегда нужно просто об этом помнить, особенно уязвимы в этом отношении дети препубертатного и пубертатного возраста, поскольку они наиболее чувствительны к вот внешним стрессовым любым воздействиям. И очень часто такие пациенты проходят много-много стадий обследования, и, в общем, звучат разные диагнозы, тогда как нужно просто попытаться разобраться вот на старте этого кашля, какая была ситуация и с чем возможно связать его появление. И в этом случае, скажем,
назначение кашлеподавляющих препаратов, несмотря на то, что это центрального происхождения кашель, оно неэффективно, и нужно использовать либо психологическую поддержку, либо что-то из препаратов такого, ну, я бы сказала, центрального действия, но не противокашлевых. Да, это, кстати, очень интересно. Интересно, каков процент таких пациентов? Ну, к сожалению, про процент я сказать не могу, но это, ну вот, можно сказать, что на приеме, ну, раз в месяц там попадается пациент такого рода обязательно, может быть, даже чаще, потому что дети, вот, несмотря на кажущуюся легкость поведения, они, в общем, очень чувствительны к такого рода проблемам и к такого рода воздействиям. А главное, что поймать вот этот, так сказать, фактор, его бывает нередко сложно. Поэтому доктора очень стараются подробно собирать анамнез, чтобы выявить возможную причину кашля. И приходят обычно к мысли о такого рода кашле, центральном, так, как правило, не на первом этапе лечения пациента и наблюдения, а уже отклонив целый ряд возможных предположений. Да, это очень интересно, правда. И, то есть, судя по всему, здесь можно более-менее понять природу только если ребенок действительно со своим родителем, как минимум, да, готов общаться откровенно. А, Да, это так и есть, но надо сказать, что родителям надо задавать правильные вопросы. Я имею в виду, как врач беседует с ними, потому что, ну, так сказать, если мы формально подходим к общению с родителями, то очень часто мы просто это можем упустить. И очень важна подробная характеристика кашля, потому что когда мама рассказывает, что вот он кашляет, а потом начинает рисовать, кашель прекращается, или начинает смотреть мультфильм, в который он включен, или фильм, и кашель прекращается. Или, например, при том, что этот кашель такой жуткий, раздирающий и оглушающий всех, ребенок себя чувствует, в общем, неплохо, он активный, он вполне, так сказать, справляется со своими текущими делами и все, но вся семья в ужасе, потому что ребенок настолько ужасно кашляет, что, скорее всего, это какое-то страшное тяжелое заболевание. На самом деле, вот нужно отладить какие-то внутренние связи в семье. Вот. Важно, есть ли кашель ночью, в ночное время или в дневное время, потому что если кашель есть в течение всего дня, а ночью ребенок спит спокойно, когда отдыхает кора, да, то это тоже повод для врача и для родителей задуматься о том, ну, главным образом для доктора, нет ли тут такого рода причин. психологической природы. Ну, такой, я бы сказала, стрессирующей природы, потому что когда кора у нас отдыхает, то, соответственно, мы не воспринимаем никакие внешние нежелательные воздействия. А когда мы в активном состоянии находимся, то все, что вокруг нас, может вызывать у нас соответствующие реакции. Да, очень интересно. А вот тоже еще вопрос, как можно облегчить жизнь ребенка, у которого просто от природы ему досталась более чувствительная гортань, и из-за этого даже любой насморк, он сопровождается обязательно кашлем, но не глубинным, а вот каким-то этим верхним, да, потому что все время там вот это отек, он раздражает эту чувствительную гортань. Сами сопли, которые текут, тоже раздражают эту гортань. И человек все время находится вот в этом состоянии покашливания
на грани тошноты. Вот как можно облегчить в этой ситуации жизнь? Ну, все-таки если этот кашель, он является следствием проблем носоглотки, то мне кажется, что первым делом надо попытаться решить эти проблемы, потому что я не очень понимаю, что значит чувствительная гортань, но из вашего рассказа, вот из описанной ситуации, я понимаю, что есть все-таки слизь, которая стекает, которая вырабатывается, которая, так сказать, раздражает, естественно, слизистую, в том числе и верхних вот, дыхательных путей, и гортани, и провоцирует этот кашель. Значит, если есть некий секрет, который отделяется, значит, есть что-то, что его продуцирует. И, соответственно, надо попытаться решить проблемы носоглотки. Возможно, это ну, по результатам риноцитограммы, например, можно было бы посмотреть, какого характера это отделяемое. Если оно преимущественно не бактериальное, если речь идет, ну и вообще, так сказать, общий статус пациента, если речь идет о пациенте, склонном к каким-то аллергическим реакциям, если есть повышение там, количества эозинофилов в риноцитограмме или высокий уровень эозинофильного катионного протеина или есть другие симптомы аллергических реакций в виде там, дерматита или в виде астматических каких-то проблем, например, или другие проявления аллергии, то, скорее всего, это, так сказать, ну, компонент в общем аллергическом статусе пациента. И, соответственно, подход к его лечению, он учитывает вот именно эту природу аллергическую. Потому что так бывает нередко. Вот дети, имеются аллергический ларинготрахеид, так называемый, который вот как раз захватывает именно верхние отделы дыхательных путей и проявляется вот при минимальных простудных явлениях затяжным таким кашлем раздражающим. Интересно, но я имела в виду, конечно, в плане чувствительной гортани, то, что, например, мой сын, как Мгм. раз он и с самого рождения он питался из моей груди, Мгм. и была постоянная проблема с тем, что он срыгивает, то есть просто чуть что, там, чуть какой-то воздух, все. И то же самое вот с этими соплями, и он, ему уже 4 года, и он до сих пор, на самом деле, не научился как следует сморкаться, то есть он так чуть-чуть, едва-едва, и каждый раз это промывание носа бесконечное, и даже если нос промыли, через некоторое время опять вот это все начинается. Но, кстати, по поводу аллергического какого-то компонента, это тоже очень интересно для меня лично, как мама, информация, и повод лишний раз не лишний записаться, видимо, к отоларингологу и к Ну, аллергологу. обязательно надо записаться, потому что он по состоянию слизистой уже видит, Мгм. ли аллергическая такая составляющая вот в этом процессе, потому что это очень часто бывает, что так раньше было вот в России, например, понятие часто болеющие дети, вот, но выяснилось, что 70% этих детей это просто специальную работу провели, что это дети-аллергики. И М. они просто в силу того, что за счет аллергических реакций дыхательные пути находятся в состоянии такого раздражения, можно сказать, боевой готовности, Повышенной, да, готовности. да, любое, так сказать, вирусное воздействие, любой контакт, он сразу провоцирует какие-то симптомы. И часто они бывают именно затяжными, потому что они ложатся, так сказать, уже на хорошо подготовленную в этом смысле почву. Самое главное – это беседа с мамой и выяснение деталей анамнеза семейного,
Ребенкиного, вот эти кашли, слизь, опять же, лор-врач смотрит, потому что очень часто это бывает вот кашлевые проблемы следствием гастроэзофагального рефлюкса у детей. И если ребенок в раннем возрасте срыгивал и имел какие-то проблемы, я не говорю про вашего мальчика, вообще, так сказать, это нередкая ситуация, потому что рефлюкс очень иногда значимый вклад, вплоть до выраженных обструктивных проблем провоцирует. И считается, что это когда возникает обструкция у детей до года без явной инфекции, что в первую очередь нужно исключать гастроэзофагальный рефлюкс. Поэтому причин много. Главное, чтобы и доктор был ориентирован, а пациент мог дать ему информацию, которая позволяет об этом подумать. Да, это точно. Спасибо вам огромное. У нас эфир подошел к концу. Очень, очень интересно прямо. И вы ответили, конечно, на все самые, наверное, животрепещущие вопросы, которые только могут быть в связи с кашлем у детей. Спасибо еще раз огромное, Анна Евсеевна. И надеюсь, что наш эфир окажется полезным. Будьте все здоровы. Всего хорошего. Всего доброго. До свидания.